Буквально недавно команда Народного депутата Украины Александра Пресмана поздравляла подрастающее поколение с Днем защиты детей 1 июня. Прошло всего две недели и снова помощники Александра Семеновича посетили Фрунзовские, Великомихаловские районы и город Раздельную для того, чтобы адресно поздравить медиков 139-го избирательного округа с их профессиональным праздником Днем медработника и, конечно же, вручить подарки. Александр Семенович Пресман, Народный депутат Украины, уже традиционно... Третий год подряд э, отправляет команду своих помощников с, с поздравительными адресами э, в районной области, входящими в наш 139-й избирательный угол, которого Александр Семенович избирался народным депутатом Украины. свято свята – это для нас усе, Это наше житье. І не можна звичайно в цей святковий урочистий день не сказати добрі слова на адресу нашого народного депутата Олександра Семеновича Пресмана, до якого я безпосередньо звернувся по допомогу. с приводу ремонту амбулаторий. він нам материально допоміг. За йому щире велике спасибі. Медикам Фрунзовского районного центра первичной медико-санитарной помощи вручили многофункциональное устройство, которое необходимо им для нормальной полноценной работы. Центральные районной больницы были вручены антимоскитные сетки, ведь начался летний период и сетки просто необходимы для комфортного пребывания пациентов в палатах. Сейчас трішки трудні часи в связи с реформой. Ну дуже велику допомогу, все ж таки, дя... Олександр Семенович надає нашому району, а в частності нашій структурі, яка от молодому дитяті, яке тільки організувалося в жовтні прошлого року. Без його допомоги з тим фінансовим положенням в країні ми б не змогли не відремонтувати ФАПи наші, ні амбулаторії, не поставити ті пластикові вікна і так далі. І навіть сьогодні, до дня медичного працівника, його подарок. принтер, сканер и так далее, которые необходимы буквально для работы каждого дня. Это очень велике ему дякую от всего нашего трудового коллектива. После Фрунзовского района команда народного депутата Украины Александра Пресмана отправилась в Великомихайловку. С Александром Семеновичем у нас давние связки, уже на протяжении, на протяжении 9 лет мы тесно сотрудничаем. Частый гость наш, нашего района лікарні, не забуває за медпрацівників, усіда. И у него час провидят из нас, розпитати про наши проблемы. Материальная помощь Александр Семенович нам оказывает часто. Это в на День Святого Николая, это зимой был. Значит, он на каждое фапы обеспечил штативами, которые, без которых работа наша затруднена. В городе роздільна специально к Дню медработника талантливые детки приготовили настоящий праздник со зрелищными выступлениями и яркими номерами. Отдельно хочу выразить благодарность Александру Семеновичу за проявленное внимание к нашим сотрудникам в этот день. Я думаю, что могу смело от лица всех сотрудников выразить ему благодарность. Все наши сотрудники присоединятся к моим словам. В этот день в адрес всех медработников звучали теплые слова благодарности за их нелегкий труд и благородную миссию. Оказывать медицинскую помощь, спасать жизни и стоять на страже здоровья своих пациентов. Хочется приветствовать их с профессиональным святом. Побажать им хроничного здоровья. Невилікованого щастя, рецидивуючого кохання, звісно, державної підтримки, тому що ми розуміємо, що тільки разом державна влада, тільки разом з працівниками охорони здоров'я з підтримкою всіх небайдужих людей. А у нас їх дуже багато. А ви знаєте, що на Розілянщині безпосередньо це народний депутат України Олександр Семенович Пресман. У нас завжди здоров'я наших людей буде на першому місці і багато нагальних питань, які Важаю, это не просто будет вырешиваться все. Потому что мы работаем за людей, мы работаем разумно. Народный депутат Украины Александр Пресман постоянно заботится о развитии своего 139-го избирательного округа. Это ежедневная работа, которая позволяет всесторонне оказывать поддержку и делать все необходимое для повышения благосостояния округа. Продолжаем эту работу, она у нас системная, ежегодная. Она касается, эта деятельность наша, касается всех э, социальных работников. Это был день учителя, это был день защиты детей, сегодня день медицинского работника. И эта работа будет продолжаться в дальнейшем. 469 детей, эвакуированных из Луганской области из-за нестабильной ситуации, уже отдыхают в одном из пансионатов курорта Сергеевка Белгороднестровского района Одесской области. 6 июня поезд доставил в Одессу 502 луганчанина, 33 из которых воспитатели, а остальные дети-сироты от 3 до 17 лет. Гости пробыли в Одессе три дня. За это время они успели сходить на представление в дельфинарии, посетить катакомбы и прогуляться по вечернему городу. Дети к нам заехали 10 числа.

Слуганской области. Причина всем известная. Мы стараемся делать все, чтобы им здесь было уютно. Здесь оказывают им э, большую помощь, поддержку, помогают, э, вещи привозят. Сегодня в гости к нам приехали Коралл Клуб, э, журналистики, вот э, во главе с Работиным. Они тоже привезли много вещей, подарки, да, подарка, вещей всяких спортивных, там мячи, ну инвентарь спортивный, все, что можно, то, что дети, хотят, чтобы у них было побольше. Вот. И мы всем благодарны, кто оказывает им помощь. И дети очень э, благодарны, потому что я думаю, что им такого внимания еще никогда не оказывали. Много, как оказывают здесь, вот буквально за неделю, сколько они здесь пребывают. Сегодня в день Международного дня медицинского работника наше учреждение, которое находится в курорте Сергеевка, Посетила э, областная организация союзов журналистов, представители фирмы «Коралл», также с гуманитарной помощью, которую предоставили как лично журналисты области, так и жители города Белгород-Днестровска. Поэтому хотелось бы большое спасибо и огромную благодарность выразить всем, кто прикладывает такое доброе дело, оказывает детям, которые прибыли к нам с Луганской области в связи с усложнившимися там на Востоке Украины ситуации, и в данное время, которые оздоравливаются в детском учреждении Сергеевка. Дети находятся в комфортабельных условиях, которые позволяют отдыхать и оздоравливаться. Море, всевозможные интересные мероприятия, высококачественное питание и развлечения. Мы приехали сюда все из Луганской области. То есть дети – это категория школы-интерната. нас сюда приехало 500, где-то 20 человек. Я могу сказать, за свой город, за свой интернат У нас приехало 108 человек из Луганской области. Мы сюда приехали на оздоровление. Условия замечательные. Посмотрите на корпуса. Корпуса отличные, все удобства. Туалет и душ, и душевая кабинка и ну, в смысле душевые комнаты. Море рядом море. Мы приехали, как бы у нас а реки и озера, а здесь море. Мы каждый день ходим на море. Через лиман нас переводят катером. Вот море каждый день. И мы очень довольны. Питание хорошее. Люди относятся просто чисто по душевно по-человечески. Здесь замечательные люди. Я с Бирковский школы так ну, как такая это а, обстановка в Украине нас сюда перевели, чтобы ну, эвакуировали. Мы там дискотека, отдыхаем на море, ездим, с воспитателями там общаемся. В качестве гуманитарной помощи ребята Луганской области получили обувь и одежду, спортивный инвентарь, игрушки и множество других замечательных и приятных подарков. И все это благодаря инициативе со стороны неравнодушных одесситов. Мне очень приятно, что одесситы никогда не были без различных проблем, которые происходят в нашем государстве. У меня список, я смотрю. Беседовская Елена Вячеславовна, Марина. Федоренко, Марина Яковлевна Федоренко, это фирма как, как, «Коралл Одесская», которая первая приехала ко мне в гости, сказала, Юрий Анатольевич, что надо. Они собрали вместе с ними, даже это их автобус был, мы приехали в гуманитарную помощь. Потом Мария Глазырина, и, и, Татьяна Ивановна Тодорова, Ольга Викторовна Галинская, которая вместе с нами приехала. Галина Безюкевич, Оксана и Это Пришла мама с ребенком, знаете, вчера. И не будем говорить фамилия, ничего далее. Потом Лилита Кокина, Кравченко Анастасия, Кравченко Александров. Привезли сегодня кепки, панамки, трусики, ночные рубашки, детские принадлежности, игрушки мячи, спортивный инвентарь, короче, много гуманитарной помощи привезли и будем провозить, потому что подключился к нашей акции, как всегда, седьмой километр, договорились уже с руководством этого прекрасного оздоровительного комплекса в Сергеевке, это санаторий, потому что лучших условий в Одесской области я не видел, чем здесь. По словам председателя Одесской региональной организации Национального союза журналистов Юрия Рабосина, подобные акции будут продолжаться и дальше. Мы договорились, что приедем сюда еще с концертной программой, потому тем более наши есть журналисты, которые и поют и танцуют и хорошо рассказывают стихи. Привезли сегодня так же самое сюда маленькую библиотеку. Подготовили э, много кассет и дисков, в следующий раз привезем, потому что пообещали видеомагнитофон. Если есть у кого желающие, мы плазменные телевизоры, мы хотим здесь оборудовать компьютерный класс, его здесь действительно не хватает. Я думаю, если есть не безразличные люди, мы это сделаем буквально на следующей неделе привезем. Я думаю, это акция не первая, не последняя. Отдыхать на море луганчане будут до конца лета. Если к тому времени ситуация на востоке не стабилизируется, детей расселят в одесских школах-интернатах.